Ваша шановні друзі, в ефірі програма Незручне запитання. Сьогодні до студії нашого телеканалу ми запросили відомого підприємця політичного діяча Сергія Хланя. Вітаю вас, Сергію Володимировичу. Ви були довіреною особою Петра Порошенка. Сьогодні є членом політради всеукраїнського об'єднання Солідарність. Так минув вже час як. главой державы став Петро Порошенко, скажите, пожалуйста, за этот час, какая тактика и стратегия вашего политического объединения, вашей партии политической так? Ну, Наша политическая партия, это партия, которая работает на поддержку Петра Алексеевича Порошенко. Мы партия президентская, поэтому все наши действия направлены как раз на помощь президенту в решении тех вопросов, которые стоят на сегодняшний день. На сегодняшний день самый актуальный и самый главный вопрос – это мир в нашей стране. Петр Алексеевич все свои силы, все свое время отдает как раз этому вопросу. Мы видим те успехи, которые сегодня есть на востоке нашей страны, в нашей армии. И все понимают, все видят, что антитеррористическая операция подходит к концу. Это самая главная цель и задача, которая есть на сегодняшний день. Ну а мы, как поддержка нашего президента, как политическая партия «Солидарность». Все, что можем, делаем на местах, информационно, объясняем людям. Объясняем людям, продолжаем объяснять людям программу президента и то, что на сегодняшний день делается нашим президентом. Ты понимала, команда, яка была Сформована ще під час виборчої кампанії. Так, вона сьогодні продовжує діяти, ви так не розбіглися по різних… Своїх... Безусловно. Безусловно, ні. У нас створена поліцейська партія Херсонської області. Ми як би, працюємо, працюємо кожен день. У нас є офіс, який ні на минуту не оставляв своєї роботи. Ми продовжуємо працювати і можуть результати нашого труда как би не відні. Ну тим не менш, ми бігаємо, співпрацюємо з президентом, об'ясняємо його програму, доносимо до людей. Ну, от сьогодні таке модний термін з'явився перезавантаження влади. Усі про це говорять. Так що у вашому політичному об'єднанні про що йдеться, в який спосіб буде це перезавантаження? Знаєте, на сьогоднішній день. самая главная задача – это мир. Вторая задача – это как раз перезавантажение Влады. Перезавантажение Влады – то, что обещал Петр Алексеевич, это досрочные выборы Верховной Рады. Вот сейчас эта идея реализовывается в жизни. Ваш прогноз, когда будут выборы, новые выборы? 26... Ну, как бы, все политологи, все эксперты на сегодняшний день говорят, что 26 числа этого месяца президент объявит о перевыборах. У него будет на это конституционное право, и он воспользуется своим конституционным правом. месяц, так да. И он воспользуется своим конституционным правом для распуска парламента. Потому что тот парламент, который фактически довел страну До війни працювати далі не може. 26 октября, в крайній срок, как і обіцяв, президент, ще весною і ще избирательной кампанії пройдуть вибори в Верховну Раду. Так, Тобто, це вже незабаром. Ну, це, начебто, відомі речі, але ви найближче до тих джерел, які можуть це повідомити людям. Сьогодні ще з одного приводу ми вас запросили, адже ваша особа найпопулярніша сьогодні на деяких херсонських сайтах. Не будемо ми їх. Але з'явилася така інформація дуже негативна от, про вас. Тому хотілося б, щоб нашим телеглядачам з перших вуст ви відповіли на деякі запитання. Незручні запитання, як і називається передача. Не заперечуєте? Ні. Так, Сергій Володимирович, звинувачують вас у тому, що, начебто, є у вас конвертаційний центр. так? Есть такие и, и, да. Есть звинувачения, э, насправді, звідки з'являється ось э, такая вы, знаете, вы знаете, я как бы вот э, не перестаю удивляться своим оппонентам, потому что э, за как раз вот мою дискредитацию платятся огромные деньги. Моя дискредитация началась еще на выборах в 2012 году. Весь обмен ресурс партии регионов был включен на то, чтобы я не прошел в Верховную Раду. И как раз вы знаете, как не парадоксально эти же обвинения были в 2012 году. В 2012 году меня обвинили в конвертационном центре, в 2012 году меня обвинили в невыплате зарплаты. И вы знаете, при мощи той административной системы, которая была, ни правоохранительные органы, ни прокуратура при всем своем желании ну, не смогли ни доказать, ни обвинить меня в каких-то действиях. Более того, зимой этого года, Раскручивалась эта тема э, группой лиц, которых ну, финансируют. Они и сегодня есть все там на этих же сайтах. Они выступают. Это как бы куклы, которые дергают за веревочку одни и те же лица. Еще зимой эти лица обвиняли меня, что мой так называемый конвертационный центр и ту зарплату, которую я не выплатил людям, я финансирую Майдан. Mm -hmm. Ситуация изменилась. Сейчас я уже не финансирую Майдан, а оказывается я финансировал партию регионов. То есть они берут два понятия и их интерпретируют в той ситуации, которая им выгодна. Выгодно финансировал Майдан, чтобы партия регионов мне еще больше могла выкрутить голову. Финансировал Майдан. Ничего не получилось. Сейчас эта ситуация перекручивается, что я оказывается еще и финансировал партию регионов. Парадокс. Ну, как бы, вранья нет предела, и <свят> слава Богу, что у нас люди умные, и вы знаете, после того потока информации негативной, ну, всякой, мне поступила масса звонков. Масса звонков, и говорят абсолютно разные люди, которые и поддерживают меня, и не поддерживают. Даже те, которые делают эти материалы, говорят, что настолько все глупо, Що вся ця компанія сработала на твой імідж. Поэтому як как би бы не подумали, що я сам собі це все заказав. Ви вважаєте, що це ваші конкуренти? Конкуренти з якої площини? Політичної, бізнесової. Ми не будемо називати робити їм піар і називати прізвища, але все ж таки, щоб пояснити, ви знаєте, цим стоять очень великі гроші. Дуже великі гроші і влияння, вліяння і бажання бути при власті. Это люди как бы старой формации, у которых нет идей, у которых э, нет каких-то политических предубеждений. Это те люди, которые дружат всегда с креслом, mm -hmm. дружат с креслом президента, дружат с креслом губернатора. Неважно, кто сидит в этом кресле, неважно, партия регионов это или бьет, они дружат с этим креслом. Они используют свои связи коррупционная, у них огромные деньги. Они решают все свои вопросы. Они и привыкли так решать свои вопросы. И вы знаете, что меня радует? Если сегодня эта группа лиц обратилась в СМИ к общественности, то это говорит о том, что все-таки изменения в нашей стране идут, и с помощью денег уже не все удается им решить. Это меня очень радует. И вы знаете, для меня будет приятно посмотреть, как эта группа лиц, раз они обратились э, к средству оппозиции, потому что средства массовой информации – это средство борьбы в оппозиции. Посмотреть, как эта группа лиц будет работать в оппозиции. Либо же они перекрасятся, что они пытаются делать, примазываться. Ну, посмотрим, чем закончится эта война. Еще раз хочу сказать, на кону стоят огромные деньги. Они видят, что договориться со мной не получается. Они видят, что я человек не подконтрольный никому. Я высказываю свою точку зрения. Это очень многим не нравится. И на кону стоит приватизация магистрального канала, который фактически есть газовой трубой для Херсонщины, для всей нашей области. Потому что, имея под контролем поливную систему, ты контролируешь все. Ты контролируешь пайщиков, ты контролируешь фермеров, У тебе є тотальний контроль над всім. На кону стоїть зараз час раз і цей вопрос. Я знаю, що не просто вам було, ми давно з вами співпрацюємо, не просто було вам раніше, там 2-3-4 роки тому, коли у вас був такий великий бізнес у Каховському районі, так, і ви позитивно ставилися до людей, допомагали їм, до речі, і збільшували орендну платню за землю. У вас там теж були такі війни, баталії, які завершилися не Дуже добра для вас, Мека, кажется, так? Вы знаете, действительно, все, что построено, построено вот, собственно, говоря, этими руками этой головой, не было никогда богатых родственников, родителей, инвесторов. Все, что инвесторов я имею в виду частных, все, что построено, это построено с помощью привлечения инвестиций. Была шикарная идея, я ее реализовал в жизнь. Действительно, денег у меня не было, миллионов за плечами не было. Это все были кредитные средства. Знаете, то, что смогла сделать партия регионов и то, что у них получилось, они разорили меня дотла, это правда. Теми действиями я их много описывал и не хочу повторяться. Все известные, как можно давить на бизнес, они фактически заблокировали работу моего элеватора. Заблокировав работу моего элеватора и получив как бы трудности э, с выплатами те же заработной платы. Потому что действительно такая проблема была. Была. Но я выплатил абсолютно всем заработную плату. И вы знаете, еще ну, год назад... Маек. Нет, абсолютно. Еще Спасибо. год назад я подозревал, что эта ситуация будет развиваться. Я от каждого работника попросил написать расписку в том, что ко мне никаких претензий нету. Я выплатил заработную плату, взял за расписку, и после, только после этого я уволился с должности директора предприятия «Судно-сервис». То есть я ушел с поста директора, имея все расписки на руках. Поэтому все, что на сегодняшний день бьется на меня, это просто, ну, просто грязь, которую как бы не хочу обсуждать. Бизнес, да, действительно, поставили под удар, и вы знаете, то, что у меня забрали завод – то его забрали по заниженной цене. И вы знаете, за этим стоял Фирташ. Потому что властник на сегодняшний день этого завода – это предприятие Фирташ. То есть одни и те же люди. Но вы знаете, позитив в том, что я сумел в суде доказать, что завод забран незаконно. Под заниженной стоимости на сегодняшний день судом вынесено решение уже второй инстанции, то есть оно вступило в законную силу, что банк забрав мой завод, не доплатил мне 70 миллионов гривен. А мы говорим там про какие-то долги и так далее. То есть я пострадал гораздо больше, чем кто бы то ни был. Сегодня мы ведем дальше процедуры, и я буду еще отстаивать то, чтобы завод вернулся либо ко мне, либо мне была доплачена сумма, которую не доплатили. Но еще раз повторюсь, ни один рабочий не пострадал. Зарплата була виплачена абсолютно всім і в повному. ви сказали. У вас є розписки, а у нас є відео 2011-2012 року. Ми були на цьому вашому заводі. Дійсно, таке супер сучасне підприємство. Красиво мені шкода, що так сталося. Ви їм так успішно керували. Сьогодні ми можемо почути деякі інтерв'ю ваших теле... ваших працівників. Добре, давайте mm. подивимося. никаких задержек по выплате зарплаты, по обеспечению средствам защиты, спецодежды, отпускных, выплате дополнительных премиальных зарплат. Мы стоим в числе первых по производству и обеспечению рабочих предприятий всем необходимым. И, в общем, люди всем довольны. Зарплата хорошая, стабильная. Начальство относится очень хорошо. Есть больничный. Вот у меня двое деток, и я могу взять спокойно больничный, мне оплачивается он. И берут с детьми. Очень важно, потому что после декретного отпуска было мне очень тяжело найти работу. Здесь приветствуются и дети, и молодежь. То есть отношение начальства мне очень нравится. В этом году получили два джендира комбайна новых, один МТЗ-920. На новой технике, конечно, проще работать, чем на старой. И меньше затрат идет. Работал и на колесных тракторах, и на усиничных. Вот дождался, получил новый комбайн. Этот комбайн будет косить без потерь. Ось доказ того, що зарплату сплачували і соціальний пакет от каже працівниця на високому рівні. Тобто все було добре і сталося так і тим самим я і починав мішати так феодалам, які звикли привыкли все під своїм контролем. Тому що я був дійсно костю в горлі, і я не раз об этом говорив і є... интервью о том, что я это так и называл. Потому что те люди, которые фактически консервируют Каховку и Каховский край, маленький городок, в котором расположены промышленные предприятия, но которые платят минимальную зарплату, которые не беспокоятся об уровне заработной платы. Я платил людям действительно достойные зарплаты, которые были на порядок выше. Безусловно, я мешал. Безусловно, никому конкурент по росту заработных плат не нужен был. Это началось действительно еще тогда. Ну, с своей точки зрения, как бы и со своєю совістю я не договарюваюсь. Вона у мене абсолютно чиста, тому я і зарплату платив по совісті, да. реальні гроші, які котре зарплату. Тобто є така перспектива, що судно сервіс може повернутися так до Єсь. вашого управління. Будемо сподіватися. А взагалі у житті ви не розчарувалися у бізнесі, у політиці? От як сталося, все ви залишилися з чим. Вы знаете, может быть, мне немножечко неудобно перед теми людьми, которые испытали трудности, которые боялись потерять рабочее место. Но я успокоился, когда весь мой рабочий коллектив практически остался на том же заводе. Пусть у Фирташа, но они остались со своими местами. А мне перед собой, я не стал на колени. Я не стал на колени перед партией регионов, я не склонил голову. Я могу смотреть открыто людям в глаза. Я всегда выполнял то, о чем говорил. Это самое главное для меня. Я не потерял своего лица, поэтому есть уважение ко мне на сегодняшний день среди как раз простых людей которых я не обманул. И у вас залишился, я так бачу, оптимизм, так? Безусловно, безусловно. А он еще и, знаете, преувеличивается, потому что в нашей стране грядут большие перемены. Наши, и мы это видим уже по тому же грязному пиару, который льется против меня, потому еще что началась, еще не началась кампания, а уже льется. Так. Потому что, вы знаете, уже в этой системе, пусть она только начинается изменение, но уже, видать, невозможно договариваться в кабинетах то, к чему привыкли вот эти вот мутные дельцы. От це саме. Сергій Володимирович, вам закидають те, що ви кілька разів змінювали політичні свої орієнтири. Так? Скажіть, будь ласка, з чим це було пов'язано? Замечательно, є можливість це все об'яснити. Угу. Якщо це мій найголовніший грех, то з удовольствием його розкажу. В 2010 году я баллотировался в Херсонский областной совет от политической партии Сергея Тихи. Почему? Я искал политическую силу, новую, которая была направлена на реформы, то, что декларировал Сергей Тигибко, которая была не причастна к партии регионов, которая не была причастна э, к сваркам бюта нашей Украины. Это была новая политическая сила, которая формировалась из предпринимателей, новых людей. Я с удовольствием вступил в эту политическую силу. Но как только партия Сергея Тегибко продалась Януковичу, я сразу же вышел из этой партии. Я не принял ни одно предложение. Вы помните, были предложения там замами становиться и так. Я не принял ни одно предложение по партии. Я просто вышел из партии Тегиб. В 2012 году на выборах наша политическая система устроена так, что надо быть причастным к партии. В 2012 году на выборах я пошел от партии Натальи Королевской Украины вперед. Те же самые принципы. Экономические реформы, новая команда, предприемцев, Я вступил в эту команду, я искал новую команду. Новую команду с новыми идеями. Я вступил в эту команду, я шел от политической партии. Как только Наталья Королевская предала опять всех своих людей, потому что она лично меня заверяла. И я избирателям всем на каждой встрече, я объехал все села, я на каждой встрече говорил, если королевская предаст, я на следующий день выйду из партии. Я так и сделал. Вы имеете на увазе, когда она погодилась быть министром? Да. Я так и сделал. Я сразу вышел из партии. Я не принял посады, которые предлагались в Министерстве социальной политики. Мне предлагались высокие посады в этом министерстве. Я не принял ни одно предложение. Я просто вышел из партии. Сейчас я очень рад, что я в той партии, которая не просто обещаниями, а и поступками проводит изменения в нашей стране. Я наконец-то нашел для себя политическую партию новую, нового образца. Сильно, і которая дійсно настроєна на реформу. так це приємно. Але кажуть, що і колишні е, керівники області теж вас підтримували і там була така співпраця щодо підтримувались парти... до того, що я лишився. цього до де до Тому А якій підтримки можна говорити, если... якщо... У меня забрали все сертификаты. А б, вы это видели? Не, не Но... наведитель У значит. меня забрали абсолютно все сертификаты. Оказывается, мой суперсовременный завод, который мы только что видели, он не соответствует mm. требованиям по сертификации. А вообще, чьи такие в Украине? Вот 100 есть, тон? безусловно. 100 тысяч тонн, так? 93. 93 тысячи тонн. Вы знаете, безусловно, есть. Но на тот момент, когда он строился в Херсонщине, это был первый. Mm. В стране, да, есть. В Херсонщине это был первый элеватор. Поэтому, вы знаете, о какой поддержке можно говорить, если весь админ ресурс был включен на уничтожение моего предприятия? Ну вот поддержали. Если это поддержка, то так поддержали. Уже ну, логики у тех звонувачений. Ну это абсурд. Их просто ну, это абсурд. Была поддержка, я бы, как говорится, был бы преуспевай. У нас всех, кто поддерживает ту власть. Так. Все преуспевающие бизнесмены. А я лишился всего при той власти. У меня все отобрали. Те гонения, которые я пережил, поверьте мне, я не желаю каждому, ну никому. Із нас підірває тісно це так сьогодні зовсім інший час. Такий новий ритм, незважаючи на ті буремні події, які відбуваються на сході. Так, ваше політичне об'єднання, яку має ну таку політику щодо об'єднання людей і для того, щоб стати дійсно справжнім лідером держави? Вы знаете, на сегодняшний день страна и так объединилась. И это действительно не пустые слова. Мы все видим, что происходит даже в той же нашей Херсонщине, да, когда возникали там небольшие волнения с русской весной. На сегодняшний день это просто... Ну, непри... Мы даже такого нигде не увидим. Херсонщина яркий пример. Донецк, Луганск, Восток, который призывал Путина, мы видим, к чему это все привело. И мы видим радость наших людей, которых э, освобождают наши войска украинские. Э, то есть мы увидели всю ситуацию, что народ действительно объединился. Народ понял все то, что им вбивали в голову э, «Путин, приди» или «Русская весна». Никакой «Русской весны» уже не хочет. Изменилось сознание не только у нас на юге, изменилось сознание на востоке. Там, где, казалось бы, это невозможно. Но тем не менее, страна на сегодняшний день объединилась как никогда. Самое главное для нас на сегодняшний день ⁇ мир. Мир. Но пока месть, видим, это идет... З трудом, але це йде, і кожен день ми видим позитив. І ми сподіваємося, що вже в ближайшее час антитерористична операція буде закінчення. Так якісь завдання ви маєте із центру для того, щоб і зберегти мир, і одночасно, щоб Херсонщина все ж таки розвивалася? От сьогодні ми можемо оцінити, який прекрасний наш край, які хороші люди, хоча б заради того, що є спокій в області, правда? У нас задача только одна. Разъяснять людям программу президента. Программа президента, децентрализация. Это самый основной месседж. Это то, что требует наша страна. Это то, чтобы мы, наконец, каждый на местах почувствовали, что мы сами управляем процессом в своем регионе. Не Киев, а мы сами. Это самое главное. Мы это доносим до людей. І опять таки, інформаційно доносим до людей через средства масової інформації приличних встречах о тому, що нам нужна єдина ціла, унітарна, сильна Україна, і ви знаєте результати на лицо. і так. буду повторяти. Сергій Володимирович, Ви маєте великий і бізнес досвід. Так сьогодні можна говорити вже і про політичний, які відчуваєте в собі сили, на що ви ще здатні у цьому житті? Ви знаєте. Буду работать как бы до последнего дня. Потому что я, как бизнесмен, на сегодняшний день мой бизнес растоптали. На сегодняшний день я больше чувствую себя политиком. Поэтому я все свои силы буду прикладывать как раз в политическом русле. Я нашел для себя партию, которую так долго искал, о том, о чем мы говорили. Я вижу, что С этой партией мы действительно сможем провести изменения в стране, которые требуются уже очень давно. Вы сможете е, знаходити взаємопорозуміння із присистними громадянами, із політиками, ну, з іншими з, інш, з різними, так би мовити, Без условно, ми можемо знаходити взаємодіє з усіми проукраїнськими силами. Це самое главное, потому что есть на сегодняшний день у всіх, у кого задача і цель сильна Україна, всі нам заюзні. А як бути все ж таки з тими вашими, ну, скажімо м'яко кажучи, опонентами, які сьогодні і поливають брудом, так, і не зовсім налаштовані на плідну співпрацю, але вони, хоча і не всі громадяни України, так? але вони живуть на нашій країні. Їм придеться жити директор... по-новому. їм придеться yeah. жити по-новому. никаких больше договорников не будет. Мы все будем жить по закону, который один для всех. Хоть этот лозунг из четвертого года, но наконец-то сейчас, в четырнадцатом, он превратится в жизнь. Будемо сподіватися іншого виходу. У нас немає. Спасибо. Дякую, Володимировичу за те, що прийшли. Я думаю, відповіли на усі ті запитання, які сьогодні ми так багато бачили, але не чули саме от з ваших з перших уст. Дякую вам за це. Спасибо. Дякуємо і вам, шановні друзі, на незручні запитання сьогодні в нашій студії. Відповідав Сергій Хлань. До наступної зустрічі в ефірі.